Рулевой демпфер. Если появился посторонний шум при повороте руля вправо или влево, без разницы, сначала в одну сторону появляется, потом уже появляется в обе стороны, это вот уже износился, значит, рулевой демпфер. Вот до такого состояния он у меня доходил на 190. Вот так он уже стал работать. А вот так он уже у меня стал работать на цешке. Все уже. Причем шум был в обе стороны на цешке. А на 190 только в одну сторону. И это новый рулевой демпфер. Он вот так должен работать полностью. Туго-туго. Это значит хороший демпфер. Сейчас вот мы его поставим и от шума избавимся.